Мама, нет другого такого слова, чтобы нежности было столько, чтобы столько любви и света в нем звучало тепло и горько. Мама, горько мне, очень стыдно, что не часто тебя навещаю. И в безумной взрослой жизни я так редко тебя обнимаю. Подвиг мамы ребенок не видит, усталость понять не хочет. Я прошу тебя прощения за тревожные дни и ночи. Нет роднее тебя человек, только ты никогда не бросишь, что бы ни был, где бы ни был, лишнего никогда не спросишь. Ты прощаешь мне все и прощал, для меня ты почти святая. Я очень хочу, чтобы ты знала, я люблю тебя, мама, родная.